Сегодня очень хочется погреться. Хотелось бы кому-нибудь хотеться. Тому, кто любит музыку бузуки, гиппопотам, как много в этом звуке. Мои черты вам режут очи, национальность у меня не очень. Довольно, все, идите нахер. Не вас ли стриг, безрукий парикмахер? Для самой, для задрыпанной державы хотелось бы чуть-чуть всемирной славы. Эх, чуть слабей была бы водка. Под шубой оказалась не селедка. Патологоанатомы в брюшине ковыряют. Больной, проснитесь, вас уже вскрывают. Он мне принес дурную весть. Ты действуй, я посплю, сказала совесть. Ну что вы докопались до поэта? Да, я не пью, но я не пью не это. Всю ложь и правду не проверить. Всей правде обо мне прошу не верить. Ты должников не составляешь в списке? Забудь меня, сожги мои расписки. Я полюблю врага любого, люблю тебя как брата, но чужого. Втроем в одной кровати неразумно, зато как было весело и шумно. Я не напрасно проклинал свою отчизну, напрасно я опять геройски гибну. Боюсь себя я как аскета опорочить. Два дня не сплю, не ем уже три ночи. Дала я объявление в газету. Верна троим, но не предел и это. Опять вы притворяетесь больною. Я проверялся, вы больны не мною. Как быстро вы поверили в Мессию, как Брут и ты в Единую Россию. Пускай поверят в это однолетки. Я не умру. Вот план на пятилетку. Вы в ней уже души не чаете? Вы идиот? Нет-нет, не отвечайте. Я понял речь твою, усатый бородатый. Теперь о вечном. Вечно ты поддатый.